туман туманище над миром стелется. Иду, роса теплая, теплая. Доброе утро, друзья. Такой небольшой стримчик. Проснулся, выхожу на улицу. Все как в молоке. Вечерело. Был небольшой туманчик. Как раз доделал соседский Минск. Отремонтировал. Думаю, так я прокачусь. Фара не горит. Как говорится, на ощупь. Туда, в ту сторону поехал, бах, туман, вообще ничего не видно. Там развернулся, было стрёмно, потому что у нас тут иногда и косули бегают. Не дай бог на косулю наткнуться на мотоцикле, неприятно было бы. Вот такие у нас приколы с утреца. Спасибо за внимание. С вами был Алексей.